Этому рецепту сотни лет, но он работает лучше любых новых лекарств. Берем репчатый лук и нарезаем его. Перекладываем в заранее подготовленную емкость. Добавляем туда 2 столовые ложки сахара без горки. Лук вместе с сахаром выделяет сироп, который очищает легкие, выводит мокроту и избавляет от кашля. Детям достаточно 2 чайных ложек, а взрослым 4. Еще больше пользы в телеграм-канале, ссылка в описании профиля.